Жили-были на море, это значит плавали. Курс держали правильный, слушались руля. Заходили в гавани, слева ли, справа ли, два красивых лайнера, судно, корабля. Белоснежно-телая, словно лебедь белая, в сказочно-классическом плане. И другой, он в тропике, плавал в черном смокинге, лорд, трансатлантический лайнер. Ах, если б ему в голову пришло, что в каждый порт уже давно влюблённо, пишет к нему под чёрное крыло стремительная белая Мадонна. Слёзы льёт горючие, ценное горючее, и всегда надеется в тайне, что, быть может, в Африку не уйдет по графику этот недогадливый лайнер. Ах, если б ему голову взбрело, что в каждый порт уже давно влюбленно, прийти к нему под черное крыло опаздывает белая Мадонна. Корабля мы поздние, ни к лицу коррозия, ни к лицу морщины вдоль белоснежных крыл. И подтеки синие возле ватерлинии, и когда на смокинге левый борт подгнил. Горевал без памяти в дохих тихой заводи, золы раздосадован крайне. Ржавый и взъерошенный, и командой брошенный в гордом одиночестве лайнер. А ей невероятно повезло под танго музыкального салона. Пришла к нему под черное крыло и встала рядом белая Мадонна. Встала рядом белая Мадонна. И встала рядом белая Мадонна.